Приветствую вас, друзья, в творческой студии Елены Тюриной. На прошлом занятии мы с вами выполнили рисунок новогодней открытки. У меня есть палитра импровизированная из тарелки, акварель в кветах. Тут у меня разных брендов акварель, а у вас какая есть, такой напишите. Я взяла кисть белку, хорошо ее промыла и приступаю к фону. Сначала я все хорошенько промыла. Немного буду обходить нашу елочку. Мне в этом альбоме очень нравилось работать. Но наверняка это не хлопок. Возьмем охру и примешаем чуть-чуть красноватого оттенка. И получается такой, знаете, интересный цвет. Можно немного добавить либо краплака, либо какую-то краску, имеющую розоватый оттенок. Такой как опера. Рисую не сразу все. Пока этот фрагмент в работе не высох, мы чуть-чуть вводим более контраста веток на данном плане. Видите, бумага ведет себя вполне даже похоже на хлопок. Можно сравнить с хлопком, но у меня уже постепенно из-за того, что воздух сухой, она начинает сохнуть. Но надо очень мягко прописать, так как он. А ведь у нас там более контрастные стволы еще. Возьму потоньше кисть, белку. И слегка намечу все-таки на дальнем плане более контрастные веточки. Дальше у меня немного должно было уйти в синеву. Где-то все-таки теплый присутствует цвет. Снег тоже местами имеет теплый оттенок. Вот он белый, но на самом деле он имеет множество оттенков. Прям вписываем вот в этот вот замес. А здесь у нас чуть-чуть просохло, можно деревце нарисовать, ствол дерева. Но он там такой очень интересный, такой немного зеленовато-холодный. Там где-то, видимо, елочка должна быть у нас на дальнем плане. И она тоже должна быть заснеженной. Поэтому я ее вот такими мазочками наполняю. Там должны веточки проходить. Но как бы мне не увлечься этим фоном. И не сделать фон лучше нашего снеговика. Но все-таки снеговик у нас главнее. На переднем плане тоже возможно присутствие каких-то более холодных оттенков снега. И в то же время теплый там присутствует. Хотелось какую-то сказочную композицию сделать. Не все же нам серьезные вещи рисовать. Теперь у меня елки присутствуют вот в этом месте. Сейчас мы справимся с этими елочками. Громче говорить я сейчас точно не могу. Всех разбужу в доме. И такой вот интересный цвет карамельный у нас все-таки вот здесь еще кое-где должен быть. Здесь так интересно краска разъехалась. А вот здесь вот смотрите, четкая граница у нее образовалась. Поэтому мы ее сейчас размоем. Вообще эта бумага интересная такая, благодатная. Хочу уплотнить елки, которые на дальнем плане. Приступаем вот к елочкам здесь. Здесь тоже ель. Наверное, здесь вот сделаем потемнее. Я бы здесь даже смочила лист, но я боюсь вот этой истории с таким вот жестким краем. Поэтому все так нужно изящненько сделать. По касаниям мы еще пройдемся. Так, у нас здесь вот вторая ель. Входим в снеговика. Нам нужно работать быстро, потому что почему-то на этой бумаге очень быстро уходит вся вода. Здесь у нас присутствует снег на ветках, поэтому я его здесь и намечаю кое-где. Ну а дальше у нас присутствует опять теплый оттенок, даже ближе
к розоватому, желтовато-оранжевому, хрустому. Можно даже лимонный чуть-чуть. Или странциановая желтая в разных наборах. Бывает, немножко отличается по оттенку. Это название. На этой бумаге образуются вот жесткие какие-то края. Поэтому лучше вернуться и замыть тут все. Теперь елочка наша, да? Тут вот на границах со снегом она как раз и имеет солнечные блики. Здесь бы я тоже увела в желтизну, но не стану, так как это дальний план, чтобы не сбивать зрителя лишней информацией. В фильме вы слышите музыку нашей семьи. Мы начали писать музыку, когда получили предупреждение ВКонтакте, что на музыку, которая идет фоном моих фильмов, есть смежные права, и правообладатель может заявить свои права. Ну, поэтому мы нашли выход из положения и начали писать музыку. У меня хуже получалось, чем у мужа. Поэтому сейчас музыку в основном пишет мой муж. Он мне дарит мелодию и мечтает, чтобы я все-таки все бросила. Если вы смотрите меня, напишите хотя бы комментарий, чтобы я знала, что вы меня посмотрели, что видео вам было полезным. То никакого отклика я не получаю, и мне кажется, что все мои труды напрасны. А ведь я вместе с вами тоже расту, осваиваю новые техники. Теперь елка, если здесь она не подсохла, тут вообще какое-то безобразие творится уже с какими-то медузками. Возможно, и трогать-то не надо тут ничего. Тут либо надо по сухому рисовать, либо сразу по мокрому. Сейчас посмотрим, что дальше она мне выявит. Раньше немного рисовала иначе, как-то приноравливалась к этой бумаге. Так, надо замес сделать более плотный. Я пытаюсь намешать сейчас темный такой плотный оттенок ели, который у нас вот здесь вот на переднем плане. Не совсем на переднем плане, конечно, но ближе, чем сосны дальние. Значит, это средний план. Сейчас графично просто нарисуем. Надо чуть плотнее намешивать цвет. Даже вот такой вот. Даже он где-то идет в теплоту совсем. А на дальнем плане он более холодный. Хотя она там тоже присутствует теплые оттенки. Но она как-то более выглядит холодновато. Опять вернусь мы к этой луже, которой бы мне не хотелось, чтобы она была лужей. Видите, в хлопке вы бы могли избежать всех вот этих вот медуз, но эта бумага, к сожалению, не хлопок. Но так как я этот альбом уже начала, мне его хочется закончить. Все, что начинается, нужно когда-нибудь заканчивать. Но мы пока только фоном занимаемся. Теперь надо приступить к самой красавице елки. Она у нас имеет более теплый оттенок. Еще более теплый, чем здесь, еще более темный. Если мы возьмем такой вот зеленый, но его надо пригасить, конечно, чем-то. Краски у меня чуть-чуть подсохли. Я пытаюсь сложный цвет намешать. Даже где-то с охрой присутствует. Охра вот дает как раз мне более такой кроющий цвет. Ну, давайте начнем рисовать по сухому. Может быть, даже другой кисточкой еще. Как там иголочки располагаются, это, конечно, очень медленно, но красиво. Старайтесь держать руку на весу, чтобы не возюкать по своей работе, иначе вы работу свою измажете немного. Можно и краску смазать, которая у вас там уже нанесена. Для сухих вот таких вот техник по сухому, как бы вы рисуете как будто бы кисточкой, именно рисуете, а не пишете. Ведь понятие пишет, это когда вот по сырому акварель идет, а здесь уже вот смешанные техники. Мы работаем по сухому. Нужно быть очень внимательным. Конечно, это для более усидчивых людей.
такая техника. Я знаю некоторых акварелистов, они часами просто выводят там что-то. Но это хорошо, если художник держит в голове и тон, какое первое впечатление он хотел показать своей работой. Но иногда все-таки ты устаешь от длительного общения со своей композицией. Не нужно кого-нибудь позвать, чтобы кто-то тебе что-то сказал, ну как, что-то добавлять нужно или не нужно. Голос просто замыливается. В таком случае нам педагоги всегда говорили: посмотрите на свою работу, как смотрит корова на мир с широко открытыми глазами. То есть такое сравнение. Вот такими-то штучками живыми. Такой вот кисточкой я буду это долго очень делать. Но, к сожалению, другой это не получится. Нам нужно, потому что, чтобы детализация этой елки отличалась от детализации тех дальних, в дальнем плане елочек. Вот там приходится размывать все контура, которые там образовываются, ненужные. Либо надо их там как-то это использовать. Видите, больше я мучаюсь с бумагой, чем рисую, больше воюю. Но на этой елке у нас присутствуют украшения, они такие красочные. Это местами оранжевые, где-то более красноватые. Я намешаю интересный оттенок. Где-то какие-то бусы, где-то мишура. И вот эти вкрапления белого, если вы оставите, у вас будет очень так живо смотреться эти украшения на елке. Даже захотелось вот тронуть этим цветом морковь. Работа очень маленькая, поэтому надо постараться еще. Это более темный намешала, чтобы носик отделился немного. Эти интересные сочетания получаются цветов. Но такими темпами я буду очень долго писать нашу елку. Наверное, взять более толстую кисть, которая мне все хорошо замешает. Идти разными движениями в разных направлениях, где-то даже сразу полностью заливаем тоном. По касанию со снеговиком надо постараться тут сделать красивые веточки. Сейчас я намешаю опять цвет большой кистью. Ну, попробую пройтись вот здесь вот, где большие массы, сразу. Если вы хотите научиться рисовать елку, это нужно терпение, и все получится. Конечно, мы в институте, когда я училась на архитектора, мы первые 2 курса учились на архитектора, а потом уже выбирали специальность. Я выбрала архитектор-дизайнер. И там мы, конечно, много рисовали деревьев, стилизовали их, так как в проектах часто рисуются деревья для масштабности. Поэтому нам, архитекторам, в этом деле проще. Мы изучаем всю структуру. Ну, эта специальность мне помогала спроектировать наш дом. А так я работала только художником-дизайнером. Отрисовывала интерьеры, причем от руки. Где-то, видите, цельными пятнами проще намечать елку. Здесь много огоньков. Но в целом елка должна смотреться единым пятном, силуэтом. И в то же время в ней очень много деталей. Не так до утра буду рисовать. Но сама выбрала, конечно, в технике Писарова возможно было сделать, но бумагу тогда нужно все-таки другую. Попробуйте кто-нибудь сделать в технике Писарова, потом покажите результат, если вы будете рисовать со мной. Кому надоест вот так вот возить кисточкой, то милости просим показать результат вашей работы. Это же очень интересно, когда люди делятся какими-то своими находками. Может быть, другие люди пошли к этому годами, а вы раз и показали им, как у вас это получилось быстро и хорошо. Люди как-то охотнее платят за мастер-классы, чем занимаются по бесплатно. Эту композицию я сочинила сама. Я сейчас намечаю шары, чтобы их минералками не закрасить. Ну и пытаюсь придать им, конечно, более округлую форму. Где-то, возможно, шишечки какие-то будут. Но они в любом случае, у них блик не такой сильный. Возьму опять нашу маленькую кисточку и намечу шары красного оттенка, потому что их там довольно-таки много, чтобы понимать, где мне оставлять красный цвет. Здесь вот я сделаю шар вообще красный. Сразу можно эти часть наметить.
Можно где-то какие-то ленточки нам нарядить. Так будет даже еще эффектнее смотреться работа. У нас и золотые шары присутствуют. Это можно прям вот взять кадмий желтый. Вы любите наряжать елочки? Я очень люблю. Вот я сейчас этим и занимаюсь. Тут где-то могут быть огонечки. Но в елке у нас присутствует и холодного оттенка огоньки и шары. Я вот только думаю, какой взять синий, чтобы было более выразительно. Давайте возьмем все-таки ультрамарин еще. Но все равно в теплой такой гамме получается все. Красный я еще не видела. Можно прям такой явно красный вести. Кое-где просто. Здесь, например, какой-нибудь красный колокольчик. Здесь тоже что-то такое. Здесь можно, знаете, такое вот шишечку ввести. Перекрывается синим шаром. И здесь также мелкие бусики. Еще не хватает вот здесь вот где-то красное пятно. Тоже может быть какая-то вот шишечка. Здесь гирлянда. Ну что, медленными темпами мы двигаемся. А елка наша еще не вся готова. Где-то на ветках у нас лежит снежок. Медленно и верно мы двигаемся к завершению работы. Вот надо еще будет такой темный цвет намешать. Вот какого цвета мне не хватает здесь. Видите, я уже взяла большой кисть, потому что когда устаешь от работы, уже забываешь, что ты хотела изобразить. Я об этом и говорю, что не для всех такая техника подойдет. Но хоть что-то вы почерпнете для себя. Просто лессировочками, но сухой кистью получается, что мы можем именно рисовать. Здесь вот немного скучное пятно какое-то получилось. Мы чуть-чуть раздробим. Теперь нам надо поработать со снеговиком. Для этого я возьму еще одну кисточку. Эта водичка у нас уже такая грязная, что можно ее рисовать просто. Снеговик тоже имеет оттенок. Главное масло не залить. Такой сначала теплый, потом переходящий немного холодный оттенок. У него теплые тени. Вот такие зеленоватые хвосты. Видите, снеговик не совсем у нас белый. И когда я рисовала снег, я кое-что забыла там закрасить. Касание поработать. На елке снег тоже имеет оттенок, поэтому я его тоже прикрашу. Видите, как медузка расползается здесь, вот теневая часть снеговика. Лучше, наверное, уметь будет тоже здесь. Шапочка нашего снеговичка имеет такой бордовый насыщенный оттенок. Бордовый красный, я бы даже сказала. Там местами можно снег изобразить вот так. Ну и наконец-то руки снеговика. Обычно вот улыбки мой сын делает из угольков у снеговиков. Мне кажется, глазки нужно делать покрупнее. Ну а это, наверное, из каких-то крышек сделано. Какой шар дадим в руки? Красный. Наверное, все-таки желтый лучше дать. Видите, тут разные техники рисования присутствуют. Теперь пройдемся немного по касаниям снеговика. Ну, работа очень маленькая. И не хочется ее, конечно, испортить. Сейчас начнешь куда-нибудь
добавлять детали, и сразу захочется еще и еще где-то добавить. Мне кажется, достаточно вот где-то мазки поставить, более такие характерные. Мне хочется еще огоньков добавить каких-то, чтобы елка еще более сказочно становилась. Хочется более темных ниточек вот здесь вот. Ну, дальше уже детализация. Надо вовремя останавливать себя. Только вот здесь вот интересно так все. Если бы я не торопилась, я бы, наверное, везде так делала. Ну, вот еще одна работа в альбоме готова. Как вам результат? Я очень надеюсь, что мой мастер-класс вам был полезен и у вас получились волшебные новогодние иллюстрации. Прикрепляйте к комментариям работы, которые у вас получились. До встречи, друзья, в творческой студии Елены Тюриной. С наступающим вас Новым годом!